Всем привет! Приветствую всех на своем канале. Сегодня у нас будет ремонт перфоратора Bosch. Вот такого видного. Bosch GBH 540DE называется. В общем, проблема с этим перфоратором была. Принесли мне его посмотреть, что с ним не так. И, в общем, он перестал бить. То есть пропали удары. В общем, перестал бить. Вращается, он все работает, как бы и должен работать, но не бьет бур. Вот. И я его разобрал уже. Просто пока выяснял причину, в чем проблема. Вот, может быть. И в общем, пока заказывал запчасти, так он у меня был разобранный. Стоял. В принципе, разобрать тут его ничего сложного нету. Как бы снимается крышка. И там уже по ходу дела. Вот. Вчера приехали запчасти. Я по ходу дела буду рассказывать. В общем, приехал ремкомплект и еще пару запчастей. Вот такой ремкомплект. Все как бы оригинальное. Я не знаю, насколько оно оригинальное. Продавец сказал, что все запчасти оригинальные. Масло. Вот. И тут еще поршень новый. Новый поршень с компрессионным кольцом. Вот. И все. Коробка пустая. С чего мы начнем? Я думаю, что пока мы разберемся, что к чему. Вот остальные от него запчасти, как бы они тут немного собраны и разобраны, как сказать. Мы будем менять поршень первым делом, потому что старый, то есть видно, да, он уже тут кольцо такое видно. В общем, кольцо не плотно сидит, и на кольце выработка, в общем, серьезная. То есть этот перфоратор как бы повидал немного работы. Вот, и плюс тут еще резинки. Ударник. На ударнике мы тоже поменяем кольцо уплотнительное. Это который становится сюда внутрь и уже бьет по самому поршню, который бьет по сверлу. Вот. Я не знаю, там тоже стоит какая-то резинка внутри. Вот, разбирается, конечно, он там все так сложно, я просто не знаю, смогу ли я разобрать, но там как бы, как по мне, там все нормально. Я так думаю. Мы сейчас поменяем поршень, поменяем резинки все, о-ринги, так называемые. И потом будем продолжать дальше. Так, это у нас где-то не знаю, ладно. Так, заменим сначала, наверное. Это же надо. Еще плюс запасные щетки дают в комплекте с ремкомплектом. В общем, весь этот ремкомплект, поршень и масло, все это обошлось почти в 100 евро, 96 евро. То есть такие запчасти на перфоратор. Я думаю, не сильно дешево. Ладно, я сейчас пока немного
разберусь с запчастями. Ну, надо слить масло, потому что тут масло внутри. Ну, сейчас покажу. Вот. И, ну, то есть старое масло я солью оттуда и зальем новое. Вот. Смотрим дальше. Ну вот, ребята, я полностью разобрал хобот. То есть вытащил оттуда ударный элемент, он пустой. Потому что как бы я подумал, что это все надо все это поменять. Сейчас почищу. Ну, это которая часть бьет по буру, по сверлу там, и туда все вставляется. Сейчас тряпочкой его протру. Я так понимаю, внутри там сделано на конусе. Попробую. В сервисном центре такой ремонт бы обошелся хозяину этого перфоратора. Ему проще было бы купить его новый. Ну, он стоит 400 евро. За ремонт бы отдали, я не знаю, евро 300 точно. Поэтому нашли меня, попросили сделать. А я такая добрая душа, не смог отказать. Поэтому, ну, вроде как бы у него там еще один есть, надо там менять. Что-то там еще менять. В общем, посмотрим. Я пока сказал, сделаем один, а потом будем уже продолжать дальше. Так, ну я вам покажу процесс сборки. Так, что где-то вот резинка тоже на замену. Сейчас сторону отложим. Нужно сначала снимем вот подобие сальника. Это же не сальник. Вот внутри такие стоят резинки. Типа тоже какое-то как бы компрессионное кольцо. Ты можешь масло не вытекало. Потому что как бы это все механизмы, которые там внутри в нем входят, поршни там и подобное. Все в масле. Такая резина, ну, она типа сальника, я не знаю. Тут с двух сторон стоят два уринга такие. Сейчас мы все это дело продезинфицируем. Будем собирать. Я не думаю, что такой ремонт сильно сложный. Не знаю, я надеюсь, он будет работать, конечно. Вот. Будет он работать, куда он денется. По-другому никак. Так. Что-то потеряли. Или не потеряли. Вот этот новый сальник. Попробуем одеть. Аккуратно. Неаккуратно. Все на месте. Как бы по выработке я не знаю.
износился. Ну, я решил, в общем, его разобрать, поэтому запчасти есть, почему не поменять. Ну и опыт, соответственно, будет в дальнейшем деле. Так, ну, вот это вот так вот становится. И что мы отправляем внутрь. Так. Это все ставим. Сейчас попробуем. Попробуем его протолкнуть. Ставим на место. Сюда же заталкиваем в резинку. И как она плотная. То есть она хорошо плотно входит туда. Вот. Но проблема будет в том, как туда затулить вот это вот стопорное кольцо. Проблема не проблема, такое разрезное кольцо. Я не знаю, надо будет какую-то думать приблуду. Какую-то приблуду. Так, ладно. Сейчас мы пока посадим амортизаторы. Ребята, у меня, конечно, мастерская. Кое-какой инструмент имеется. Пока на все денег не хватает, чтобы купить себе какой-то специнструмент. Поэтому я все делаю отверткой и плоскогубцем. Как бы сел. Вроде как бы села она на место. Да, ну тут есть отверстия вот такие вот. Они как бы через них стопорное кольцо снимается. Вот, ну теперь проблема его одеть. Я не знаю, как его туда затолкать. Вот так вот надо. Потом развернуть уже. Ну, конечно. Ну, конечно, хреново. Ну, ладно. Если получится. Да, дошло. Теперь его там надо развернуть. Да, ребята, хорошая фишка. Кольцо-то я стопорное туда посадил, но его только что пришлось вытащить. Потому что я, как всегда, что сделал, забыл вот такую вот туда поставить шайбу. Ну и продолжим, в общем, обратно с этим самым кольцом. Вот, ребята, установили мы, в общем, сюда внутрь ответную часть вот этого ударного механизма. Установили шайбу, стопорное кольцо. Вот, ну и продолжим сборкой. На этом я уже поменял кольцо. Вставляется оно вот так вот. Оно туда раз, чик, там входит. Потом, ну, поршень мы вставим
в общем, туда, в конце. Сейчас мы соберем сам хобот, ставим хобот и будем уже как-то что-то делать. Кулачки. Кулачки тоже. Итак, собираем внутреннюю часть хобота. Кольцо. Проставка. Пластмассовая, которая удерживает пружину. Удерживает пружину. Кольцо. Вроде бы как бы все это делается с этой стороны. Вроде бы как бы мы ничего и не забыли. Вроде бы как. Это с этой стороны. Стороны. Вот, ну и попробуем мы. Перед этим зальем масло сливать. Как бы, просто его возьмем и оттуда вытянем тряпочкой. Где-то были тряпочки. Аккуратненько отсюда извлечем. Тампон, сестра. Тут вот еще одна фишка есть. Там видно. Перекидные шестерни, которые это вот кольцо ходит туда-сюда. Ну и перебрасывает нам уже вращение в зависимости, выбор режима, в общем, в зависимости от того, что вам нужно от этого. Сейчас мы вот так вот сделаем. Видно, давайте. Так вот сделаем. Сегодня такое необычное видео с самого утра. Вот. Потому как хозяин меня попросил как бы не срочно, но не срочно надо. Вот. Заказывал я запчасти все сам, то есть я ему сказал цену. Ну, я здесь посмотрел, сколько что будет стоить. Сказал ему цену. Вот. Он мне принес деньги, а потом говорит, ну ты же мне чек, это самое, чек мне дай, потому что как бы я вот не я плачу, а там кто-то платит через кого-то. В общем, боятся, думают, что я как бы половину денег, не знаю, себе заберу. В общем, такая вот история. Такая история, недоверчивая очень. Хотя как я его знаю, хозяина этого корпоратора, лет 5. Правда, около 6 лет. Такие вот. Ну, то есть мне его там обманывать смысла нет, потому что не знаю, может мне когда-нибудь что-то понадобится. Я надеюсь, что мне от него что-то понадобится. Недоверчивые люди боятся. Хотят, чтобы было. Чеки, дай. Вот дай. Поэтому я решил делать. Вроде подшить.
маленько заморочиться, сделать и отдать. То есть брать от себя лишний груз. Тут у меня в мастерской еще плюс, там кто смотрит мои видео, не знаю, или случайно кто-то посмотрит. Вот я тут делаю еще станок по металлу параллельно со всякой другой работой. Ну, в общем, как бы надо все это по-быстрому сделать. Освободиться. Так, скажем, на халтуры. Заболтал я вас, да? Ладно, масло мы, естественно, под большой шестерней мы его не удалим, поэтому там оно, даже если осталось, там его осталось. В общем, очень чуть-чуть. Поэтому я думаю, это не будет помехой. Ставим назад. Все дела. Ставим вот эти шестерни. Надо аккуратно, потому что между этими шестернями стоят вот такие, там не видно, такие колечки. Они настолько тонкие, я их чуть не потерял. Дело надо поставить аккуратненько. Поставить место. Ну, поехали. Заходит. Отлично. Мы поставим новый поршенек. Новый поршенек. Такой вот поршенек. Он пластмассовый. Полностью пластмассовый. Вот так. Наверное, мы сможем с лицом. Масло такое Bosch. Не знаю, что за масло. Вот, да, они говорят, если честно, алкоголь. Какой-то водка такой дешевый. Дешевой водки. Не знаю, посмотрим. Надо именно использовать это масло. Ну да, конечно, чувствуется. Сейчас немного маслица. Сюда в кобот. Чувствуется, конечно, разница. О, слышите? Вот как ходит этот ударник сам там внутри. То, что я говорил. Когда я его разбирал, то есть поршень он вообще там, ну, просто болтался. Вот можно сказать причина. Так, ну, думаю, мы поставим сразу свинку, сальник. Стоп. Давайте, может, покажу. В принципе, буду дальше собирать, потому что смысл. Ставится шайба.
такая вот резинка, втулка, там стоит сальник. Ну я так вообще не понимаю вот этой смысла этой втулки, как бы, потому что ну можно поставить сюда реально подшипник, или он ну просто я не знаю, либо он там не нужен, либо это сугубо мое мнение. Ну как бы мне кажется, здесь бы подшипник стоял бы вообще отлично. Я смотрел в других моделях, там вот вместо вот этой втулки с сальником там стоит подшипник. Ну, тоже как бы с сальником. Что-то я в общем не так в этом деле. Ну ладно, смысл не в этом. Смысл в том, что запрессовываем хобот обратно, ну, запрессовываем, вставляем он туда должен быть легко, по крайней мере, без каких-то молотков, ну, без каких-то, возможно, мы используем янку, хотя не думаю. Такая вот штука. Вот эту вот шестерню надо провернуть и посадить на нее поршень. Ага. Что-то просто оказывается. Это, конечно, было проще. Что выпало бы, и все. Вот. Все, это все на своем месте. Все. Ну вот, ребята, оказалось все проще, чем я думал. Я когда разбирал, в общем-то, есть пазы. Вот, и втулка с сальником становится на те пазы и становится шайба. Все просто. Ну, потом ставится такое стопорное кольцо. Чтобы оно все не выпрыгивало. Ну, легких путей не ищу. Было бы все очень просто. Посмотреть вот эту бумажку, да? Потом все сделать. О, не тут-то было. Ну вот, ребята, настал тот замечательный момент. В общем, собрал я вот это все дело. Поставил новые кулачки, пружину, все там. Все как надо, в общем. Сейчас мы поставим бур. Ставим для начала этот бур. Что, кулачки заходят? Держит. Отлично, поставим. Ну еще вот эта вот штукенция, которая на сам нос отливается, тоже новая пришла, была в ремкомплекте. Ну, сейчас мы вот это все дело поставим. За тут штукенцию, так. И что мы сделаем, мы включим его в розетку, посмотрим, бьет он или нет. Вот. Надо найти розетку свободную. Крутится все, превращается.
ремонт мой оправдался. Перфоратор работает, бьет. Вот. Ну и последний штрих, сюда мы зальем масло. Вот. И заменим вот эту вот резинку на крышке, уплотнительную резинку. Она как бы есть в комплекте. Она пришла. Вот. И на этом будем закрывать наш аппарат. Он дальше поедет долбить стены. Вот. Ну, стены, полы там и все остальное. Потому что в Италии большинство работяг это строители. Вот. Они нравится строить. Очень. Есть, конечно, которые профессионалы, есть